Он с оружием на ты 14 лет. Воевал в Абхазии, Чечне и родной Грузии. Мамука Мамулашвили, командир грузинского национального легиона, уже более года на передовой воюет на украинской стороне. Это идеологическая борьба, и для нас это намного важно, чем сейчас отсиживаться в Грузии и ничего не делать. И много украинцев положили голову за Грузию. Так что сейчас мы даем должное этим бойцам, которые Загибли за Грузию. С братьями Мамука приехал добровольцем. Правда, по документам он волонтер. Уже давно все знают, что мы не волонтеры и чем мы занимаемся. А вот узбек Шавкат Мухаммад до сентября 2014 года видел оружие, войну, смерть только по телевизору. Шава, так называют парня его боевые друзья, тоже добровольно приехал в Украину воевать за свои убеждения. Я не против русских, а против шавнизма. шавнизма против политики Кремля. Чтобы они считают, что это украинцы, прибалты или среднеазиаты, это второй сорт, это русская высшая раса. Это неправильно. Грузины, чеченцы, узбеки, французы, итальянцы, более сотни иностранных граждан до сих пор воюют на территории Украины.